Освобождение Славянска достало чуть позже. Сначала это называлось просто войсковой операцией по блокированию, локализации и уничтожению незаконных вооруженных формирований. 95-я бригада выполняла задачи несения службы на блокпосту, блокпостах, контроль оперативно важной в оперативном отношении высоты, на гора Карачун, штурмовые действия по блокпостам боевиков на периметре Славянска и в глубоком выходном маневре, который закончился боями в районе Кривой Луки и выходом на Николаев. Солдаты и офицеры 95-й бригады столкнулись с организованным, продуманным сопротивлением, с подготовленным инженером отношения позициями, с налаженной и отлаженной системой огня, с подготовленным с личным составом противника, с налаженной системой огневого поражения. Происходила ночная высадка воздушного десанта на гору Карачун, которая обороняла подразделение, видимо, Которая позиционировала себя как какие-то казачьи войска или что-то в этом роде. Был короткий ночной бой, в результате которого штурмовая группа 95-й бригады установила контроль над горой Карачу. 95-я бригада совместно с подразделениями Национальной гвардии в общей сложности обороняла гору Крачун порядка двух месяцев. В первый период были постоянные угрозы штурма, артиллерийский огонь со стороны города Краматорск и из города Славянска из жилых кварталов. Постоянные обращения по радио и ультиматумы, и рассказы о том, что этой ночью для вас все закончится и так далее. Это был первый период. Второй период Карачун уже использовалась как база для ведения рейдовых действий, маневренных действий вокруг города Славянск. То есть мы выходили из города Карачун, выполняли определенные задачи, возвращались туда уже как в свой лагерь. Судьба Славянская решалась в боях в районе Ямполя, Кривой Луки и Николаевки. Была проведена классическая операция на окружение. Одной из целей операции ставилось то, чтобы избежать пролитных уличных боев внутри города и разрешения самого города.